शुचिभूत अदासुरूपं रूपं तस्साकजामुरीपुरीं वाचूरीं गोस्वाहेति नरहाकुन्दमगिरिवरं अहोरारिका तस्मै महाप्रेमसंप्रदाय चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते चैतन्यचन्द्राय नमो चटाविरमितो मण्डीकृतनिवरणम् जातुं जागदरोचसम्पदतम् पन्दम् परसस्या वृन्दारण्यनिवासिनम् मृगसन्तामाभिरामोदरम् राधास्कन्दविभीषितुज्ज्वलभुजम् ध्याये मदामोदरम् ध्याये मदामोदरम् तवैवस्मि नाजिवामि त्वया विना इति विज्ञाय देवि तं नमाहं शरण्यताम् First of all, often I sustain Dandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev. Asmadriya Paramaratatama Guru Pada Pandava Nidhilila Pravisht Om Vishnu Pada Ashtotara Satasismat Rupanuga Acharyavarya Sila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Mahārāja. Прежде всего я предлагаю свою шаштангу Дандават Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя. Нитя лилы правишты Ом Вишнупада Штота Рашата Шри Рупануга Чари Вари Шрилы Бхактивиданте Нараяна Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada and to all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи дандават пранаму лотосных стоп Парам Гурудева, Шрилы Прабхупады и всей нашей лучезарной Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavis, Vancha Kalpaturva Swami. В завершение я предлагаю свои поклоны всем Вайшнавам и Вайшнаве. Шрила Гурудеве ки. By the causes mostly of Sri Gurang, the Gauranga, we have been hearing the Sri Damodarastakam of Sri
Сактивирующий. По беспричинной милости Шри Гуру Гауранги мы продолжаем слушать Шри Дамадараштаку, Шри Шатьявата Риши. There he is described. Rudantam Muho Netra Yogamam Rijantam. How Krishna, when he was bound by his mother, he was crying and rubbing his eyes. Он написал то, как Кришна, испуганной мамой, тер заплаканные глаза. But that was just a trick on behalf of Krishna to get some sympathy from her that she would not punish him too severely. Но это всего лишь был эмоциональный шантаж мамы со стороны Кришны, потому что он не хотел, чтобы она наказывала его, хотел разжалостить ее. As soon as she had tied him and went away, then Krishna was smiling and talking with his friends. Он тут же позабыла всякой печали и грусти, как только мама связала его и удалилась, Кришна стал смеяться и общаться с мальчиками, друзьями. And he was not concerned that he was tied because he wanted to have fun pulling the grinding motor. И он не особо расстраивался по поводу того, что он был привязан к ступе, потому что ему хотелось развлечься с этой ступой, поиграть. And he pulled the grinding motor through the courtyard of Nanda Maharaj and went in between the Yamal Arjuna trees. И он пополз во двор, таща за собой эту ступу, и полез между двумя Ямал Арджуна деревьями. We have heard how suddenly there was a tremendous sound and both trees fell down. And the sound was so loud that all over Braj, it was as if everyone became deaf and disoriented, and they fainted. Мы слышали о том, когда Кришна пролез между деревьями, послышался такой жуткий треск и гул, который разошелся по всей Враджи, и все, кто услышал этот треск, почти чуть ли не оглохли от этого шума, и все упали в обморок. After one, then the 24 minutes of being unconscious, gradually began to awaken again, and the old bridge buses came running to that place. В течение 24 минут все раджавайся лежали в обмороке, и наконец-то, когда они пришли в себя, они стали сбегаться к дому Нанды Махараджа, во двор туда. And when Nanda Maharaj approached baby Krishna again to get sympathy from his father, и когда уже Нанда Махарадж turned on the tears. Подошел к сыну, он снова стал хныкать и реветь. Он включил свои слезы, что папа пожалел его. То есть думал, если с мамой не сработало, то хотя бы с папой сработает. Oh, who has done this to you? Нанда Махарадж сказал, кто так обошелся с тобой, Кришна? Кто посмел тебя привязать? Krishna gradually composed himself. Кришна замечательный актер, он долго вдыхал, выдыхал, потом вроде успокоился. And said, Maya stanit. И прошептал, мама привязала меня. And Nanda Maharaj was not pleased. И Нанда Махарадж очень расстроился по этому поводу. Why did my wife tie my son like this? Зачем жена так привязала сына? And now look at the results, there was a big disaster. Any of the children could have been killed. Такие могли быть трагические последствия ее поступка, потому что дети могли погибнуть, придавленные этими деревьями. Meanwhile, Mother Yashoda, she was sitting in the Antapura, the inner region of the house. В это время мама Яшода сидела в Антапуре, внутри, в центральных апартаментах дома. And she was crying until her tears ran dry. Безудержно рыдала, пока слезы не истощились у нее. She wouldn't move, she wouldn't speak to anyone, she did not take any food or water for the whole day. Она была вне себя от горя, она сидела неподвижно, ни с кем не разговаривала, никуда не отлучалась, она ничего не пила, не кушала. Usually she's directing all the servants in the kitchens. Обычно она активно занята делами по дому, повелевает всеми слугами в доме, говорит им, что делать. Now Mother Rohini had to become the in charge of the kitchen. Сейчас маме Рохини пришлось взять на себя все обязанности по присмотру за домом и на кухне. So Nanda Maharaj came and took breakfast with Krishna and Balaram. Нанда Махарадж позавтракал с сыновьями. And then they went and he had a nap with his two boys. И потом он прилег отдохнуть в обнимку с сыновьями. He slept for about 1 hour. Поспал где-то часик. Then when he woke up, he was refreshed and feeling good. И потом с новым приливом сил он встал. So by now, these two little boys, they still cannot live without their mother's milk.
Но так как мальчик еще маленький, им необходимо грудное молоко, они должны пить. But Krishna didn't want to see Mother Yashoda, and Nanda Maharaj was also feeling that she should just be alone and think about what she's done. Но Кришна отказывался наотрез идти к маме, и Нанда Махарадж тоже был недоволен поведением жены. Он думал, пусть посидит, подумает о своем поведении и поймет, что она натворила. So Nanda Maharaj took little toddlers Krishna and Balaram to the Goshala, and he was milking the udders of the cow directly into the boy's mouth. И тогда Нанда Баба отвел малышей в Гошалу, в хлев, и там подоил коров прямо, пуская струйку молока в рот Кришны и Баларама. This is called Ushnadhara. Ushnadhara. Warm current, because the milk is still warm when it's coming out from the cow's body. То есть еще теплое молоко, потому что из имени, когда оно идет, оно еще теплое. And Nanda Maharaj had some mishri, some sugar in his pockets. И достал из кармана some rock candy, леденцы. And he gave to Krishna Balaram and their little friends. Папа накормил детей леденцами. Then Nanda Maharaj took some leaves, and because he's babysitting today, and so he thought, let me teach them how to write A, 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 E, E, the letters of the Sanskrit alphabet. И подумал, так сегодня я присматриваю за детьми, то давай я позанимаюсь с ними сейчас, обучу их азбуке. Стал на листиках писать буквы. In this day, the whole day was passing. И таким образом прошел целый день. So the Sakis, the friends of Mother Yashoda, they could not tolerate that she was sitting and feeling, she was burning in a fire of remorse the whole day without eating or drinking. Подруги мамы Яшоды были очень расстроены по поводу состояния Яшоды, потому что она сидела там неподвижно, не кушала, не пила ничего и выглядела полностью разбитой горем. So, Rohini Maya and Krishna's aunties, the wives of Upananda, Abhinanda, Sunanda and Nandana, Tungi, Bibari and others, all Krishna's aunties and others, all together they came to see Nanda Maharaj. И тогда Рахини Майя и все жены братьев Нанды Махараджа, тети Кришны, они одной группой делегации пошли поговорить с Нандой Махараджем. So Nanda Maharaj was still playing with the boys. В это время Нанда Махарадж все еще развлекал малышей Кришну и Баларама. Рахини Майя, she said, do you know that Yashoda is sitting in the Antapur very, very sad and fasting? Рахини сказала, вы знаете, что все это время Яшода находится внутри Антапура, очень расстроена и постится, ничего не пьет и не кушает. Nanda Maharaj was very grave. Нанда Махарадж выглядел очень суровым. He said, yes, she should taste the fruits of anger. Он сказал, да, вот пусть вкусит плоды своего гнева. If you're angry and you act, I am coming. He didn't say this, but if you become angry and you act on that anger, then you must experience so many problems in your life. You have to taste the fruit of that. Поэтому Нанда Махарадж сказал это. Я добавлю от себя, если вы поддаетесь порывам гнева и гневаетесь, то вам придется вкусить горькие плоды реакции вот такого поведения. Anger is the root of all evil. Потому что гнев — это корневая причина всех бедствий. It is tamasic. Гнев тамасичный. From the mode of ignorance. That ignorance means destruction. Гнев — порождение тамагуны, а тамагуна — это что? Это разрушение. My Gurudev used to say, if you feel that you're becoming angry, then sit down and drink a glass of water. Гурудева говорил мой, если вы чувствуете, что наступает приступ гнева, то сядьте, успокойтесь, выпейте стакан воды. Calm down, be quiet and peaceful. То есть не поддавайтесь на вот это состояние раздражения, просто успокойте себя. Don't say or do anything, just chant. Не реагируйте, не And come back into the equilibrium again. То есть перед тем, как реагировать уже на ситуацию, просто вначале возьмите себя в руки, подуспокойтесь, поразмыслите над тем, что собираетесь сказать или сделать, восстановите внутреннее равновесие. So Nanda Maharaj said, this is the fruit of anger. If you are angry, afterwards you will have to burn in the fire of regret. Нанда Махарадж сказал, ну и правильно, что она вот так
в таком состоянии, потому что она поддалась порыву гнева, и теперь она вкушает эти горькие плоды. So then, the friends of Madhya Shoda Hasakis, tears began to run from their eyes. They complained, how can you say this? Yashoda is softer than butter on the outside and inside. И услышав эти суровые слова Нанды Махараджа, подруги мамы Яшоды, они прямо расплакались. Они сказали, как ты можешь такое говорить о маме Яшоде? Она мягче масла, и ее сердце мягче масла, ее поступки очень мягкие. So then, незаслуженно ты Tungi, так говоришь. The wife of Upananda, тогда Тунги, жена Упананды, she knows the little boys cannot live without their mother. Она знает, что маленькие дети жить без мамы не могут. So she turned her attention to Krishna. Тогда она повернулась к Кришне. She said, and when you are hungry, whose milk will you drink? Она повернула взор на Кришну и сказала, когда ты проголодаешься, чье молоко ты будешь пить? Krishna said, Papa gives me rock candy, Mishri, and he milks the cow's milk straight in my mouth. А Кришна сказала, папа дует коров и прямо мне в рот молоко течет и леденцы мне дает. Then Tungi, she said, and who will you play with? А с кем ты играть будешь, Кришна? Yeah, I will play with Papa. С папой, конечно. Nanda Maharaj said, do you want to go to your mother? Нанда Махарадж спросил сына, ты хочешь Krishna? К маме пойти? Кришна покачал головой отрицательно. So then Rohini told Balaram, go and bring Krishna. Рохини сказала своему сыну Балараму, иди притащи Кришну. Because generally when they wrestle, Balaram can defeat Krishna. Потому что Баларам покрепче Кришны, то есть он одолеть его может. So Balaram came and he grabbed it. Krishna was pulling him towards Rohini. Баларам послушал маму, подошел к Кришне и потащил его в сторону Рохини. But today Krishna, he threw off Balaram and quickly ran and jumped in the lap of his father and put his arms around Nanda Maharaj. Но Кришна быстро как-то увернулся, сбросил с себя Баларама, подбежал к папе, забрался ему на руки и прижался крепко к нему. So Krishna could see that all these adults had come to try to take him to his mother. Кришна понял, что вся эта делегация взрослых пришла туда, чтобы забрать его к маме. Also, Nanda Maharaj understood that actually Krishna loves Madhya Shoda so much. No incense, please. Krishna. Nanda Maharaj понял, что Кришна любит свою маму. So, Nanda Maharaj, he wanted to reveal that love that was not being in the heart of Krishna that was not being expressed due to the sanchari bhavs, the transitory emotions of that moment. Нанда Махарадж прекрасно понимал, что Кришна обожает маму, но сейчас у него такие вот эти санчари бхавы, то эта любовь скрыта, и он хотел явить всем присутствующим силу любви Кришны. So then Nanda Maharaj, he said, shall I beat your mother? Nanda Maharaj сказал, мне маму побить? And held up his hand like this. И приподнял, замахнулся так рукой, сказать, мне маме надавать? When he did this, then Krishna with both hands grabbed the hand of Nanda Maharaj. Кришна тут же подпрыгнул, схватил обеими руками руку Нанда Махараджа и сдавил ее. So very cleverly, Nanda Maharaj had brought out Krishna's affection for his mother. То есть вот этим ловким трюком Нанда Махарадж вызволил вот эти сильные эмоции любви Кришны, которые скрывались под его такой напускной обидой к маме. So then, он вызволил эту любовь. Nanda Maharaj, he said, but what if your mother? И затем Нанда Махарадж так щелкнул пальцем и сказал, а что если мама? This means a word which is the opposite of lives. То есть это указывает на слово, которое противоположно жизни. Then Krishna, he has a swabhav nature of just a natural child. Так как у Кришны свабава обычного маленького ребенка, его. So when Krishna heard this, what if my mother may
И услышав эти слова, он как вдумался в то, что папа, о чем папа говорит. И Кришна затрясся от страха. And he stumbled from the lap of Nanda Maharaj with his arms out towards Rohini. И прямо выпал, скатился с коленей отца и с протянутыми руками побежал по направлению к Рахини. And going, where is mama? Where is mama? Крича, где мама? Где мама? And then all the ladies began to laugh. И женщины тогда рассмеялись. And Rohini Maya picked up Krishna in her arms and quickly ran into the antapura of the house and put him down in the lap of Mother Yashoda. Rohini быстро схватила Кришну и побежала по направлению к антапуру к Яшоде, неся в руках Кришну ей. And Mother Yashoda, who was not even looking at the world, suddenly when she felt Krishna in her arms, then she began to cry loudly. Like a mooing of a cow for a calf. И когда мама Яшода, она уже полностью разбитая горем сидела там, ослепшая от слез, и когда она открыла глаза, увидела ребенка у себя на коленях Кришну, она прямо как стала стонать, как вот корова, которая видит своего теленка. And all the sakis came around her and they were looking. And they were weeping. Все ее подруги стали кругом вокруг нее и тоже сопереживая ей, они расплакались. Так растрогала их эта сцена. Very happily, Mother Yashoda began to feed her breast milk to Krishna. И с радостью мама Яшода поднесла Кришну к груди. And then, because she hadn't eaten the whole day, the her sakis took her to on a samprasada, and she sat down and was eating with Krishna and Balaram. И потом, после того как она накормила Кришну, так как она сама была уже очень голодная, так как она целый день ничего не кушала, то саки отвели ее в столовую и накормили, и она сидела в окружении своих детей Кришны и Баларама. So Krishna and Yashoda Maya were reconciled. But Nanda and Yashoda were not reconciled. То есть Кришна и мама помирились, но примирение еще не произошло между Яшодой и Нандой. Because Mother Yashoda, she felt ashamed for what she had done and responsible for. Потому что мама Яшода понимала, ей было очень стыдно за свой поступок. Она понимала, что могли быть очень плохие последствия того, что она сделала. She couldn't show her face. Before Nanda Maharaj. Ей просто было стыдно предстать перед мужем. In this way, 3 days passed with some tension in the air of Gokul, Nanda Gokul. То есть целых 3 дня вот эта ситуация, она никак не решалась. То есть еще все чувствовали все вот эту напряженность в доме, во всей Гокуле такое было чувство дискомфорта. Then on the third day, when Nanda Maharaj came to take his meal, he told Krishna, "Oh, go and bring your mother." Уже только на третий день, когда Нанда Махарадж пришел пообедать, он сказал Кришне, "Позови маму." And so baby Krishna went to Mother Yashoda and catching her by the cloth, though she was very embarrassed, he pulled her in front of his father. Маленький Кришна тут же побежал за мамой и стал тащить ее за одежду. Ей было, она смущалась и не хотела идти к Нанде Махараджу, но Кришна тащил ее за собой и подвел к папе. And in this way, the family became reconciled again. И снова в семье воцарился мир и покой. Iti drika swali labir ananda kunde swagosham nimajantam agyapayantam thakiye shita geshu Сатьяват Риши saying in the third verse. В третьем куплете Сатьяват Риши говорит. Свалила вир ананда кунде. By such sweet pastimes of this, Gopal, Sri Krishna is immersing all the inhabitants of Gokul in ponds of ecstatic love. Такими сладкими лилами маленький Кришна погрузил всех жителей Гокулы
в резервуар экстатичной любви. Тади Еши Шактаишишу Бхактариджитартван. And he's showing that I am only controlled by love of the Vrajabhasis. Этим лилами Кришна всем наглядно показывает и доказывает, что меня контролировать может только любовь Враджаваси. I am never controlled by the sadhana of karmis, of jnanis, of yogis. Меня не впечатляет и никак не контролирует садхана ни кармис, ни гьяни, ни йогов. I am even never controlled by the bhakti, the devotion of those outside of Braja. На меня не влияет бхакти, совершаемая теми, кто живет за пределами Враджа. Because their bhakti is mixed with Aishwarya Gyan, knowledge of my opulence, my Bhagavata. Потому что в их бхакти присутствует элемент Aishwarya Gyan и понимание моей Бхагаваты, моей божественности. No incarnation was ever bound by his parents. Ни одной из инкарнаций Кришны никто никогда не мог связать. Никакие родители. Was Lord Vamandev ever bound by Indra? Vamanadeva Indra мог связать когда-нибудь? What about Lord Nrsimhadev? His mother is a stone pillar. А у Нрсимхадева вообще мама это колонна каменная. Even Lord Ramachandra was not bound by Dasarath Maharaj and Kaushalya. Даже Кошалья и Дасарата Махараджа никогда не связывали Рамачандру. So, when Mother Yashoda was trying to bind Krishna, then his Aishwarya Shakti was manifested before her eyes, that even with many, many ropes she could not bind his waist. Когда Мама Яшода пыталась обвязать Кришну ленточкой, Aishwarya Shakti во всю мощь проявлялась там, и не давала маме еще этого сделать, но она никак не обращала на это внимания. But even when faced with the manifestation of Aishwarya opulences, the love of Mother Yashoda was not interrupted or restricted in any way at all. Любовь мамы Яшоды настолько интенсивна, что даже столкнувшись лицом к лицу с этой непостижимой Айшварией, она никак от этого не ослабилась. So she is greater even than Devaki. Поэтому Яшода превосходит даже Деваки. Because when Devaki saw that Krishna had killed Kamsa Maharaj, then she was standing with folded hands. Oh, he is supreme personality of God. Потому что когда Деваки увидела, что Кришна убил Камсу Махараджа, Деваки с дрожащими руками, сложив их перед Кришной, она стояла и молилась ему, признавая его верховным Господом. Disowned him. He is not my son. То есть как будто бы она отреклась от него сразу. Это не сын мой. He's the father of all existence. Как от ребенка она отреклась от него в этот момент. Она признала его верховным Господом, творцом всей вселенной, отцом всех. So those who don't have Braja Prem, when Krishna manifests his opulences, they have two the anubhavs reactions. One is that they tremble with awe. Те, у кого нет враджа-према, когда Кришна проявляет свою айшварию, они первые, что они начинают дрожать от благоговения, о, это Господь перед нами. And the other one is that they say he is not my friend or son or whatever their relationship was that they may have thought before. He's not that. И тут же отрекаются от каких-то человеческих уз, которые их не связывают. He is not mine. Everything belongs to him. Ишавасамидам Саравам. Кто-то. Упанишат. Кто-то, кто был другом, скажет, это не друг, нет, это Верховный Господь, или Деваки подумал, это не мой сын, это Господь, или... То есть получается отвержение вот этих человеческих, как человекоподобных отношений, и признание его, того, что он Господь. So these two symptoms indicate the presence of a bhakti which is mixed with Aishwarya Gyan. Вот эти два вида поведения, они указывают на присутствие бхакти, которая подвержена влиянию Aishwarya Gyana, или смешана с Aishwarya Gyana. So see, Krishna says, Aishwarya janati sab jagatam isrit, Aishwarya shitila prem nahi mora prit. All the people of the world
If they have devotion to me, but still their devotion is mixed with Aishwarya Gyan, and Aishwarya Gyan makes praying become slack, become weak. Кришна сказал, многие в этом мире поклоняются мне, но в их поклонении присутствует Айшварья Гьяна, понимание моей божественности, и вот это чувство делает их любовь ко мне слабой. So that bhakti, it can please me somewhat, but it cannot fully satisfy me. And what to speak of control me, it cannot control me. Ну, конечно, как такое бхакти приятно, что оно существует для меня, но оно меня не удовлетворяет, и что уже говорить о том, чтобы такое бхакти могло меня контролировать. So when Shukadeva Goswami was remembering this pastime, that Mother Yashoda's praying is so glorious that even seeing Krishna's opulences before her, she still thinks, he's my baby. Then Shukadeva Goswami said, Shukadeva Goswami. Когда Shukadeva Goswami вспомнил вот эту лилу, что несмотря на всю Айшварию Кришны, которая мешала ей обвязать его, все равно мама Яшода продолжала считать его своим сыном. И тогда Шукадев Госвами проникся вот этим восхищением по отношению к силе в раджа-преме мамы Яшоды и сказал следующее. Шукадев Госвами was in ecstasy and he said Трая чопанишат бисча санке йога ча саттватай упагиямана махатням харим саманя татмаджам харим саманя татмаджам. Трая. Трая. The three Vedas glorify God. Три Веды прославляют Господа. And the Upanishads have glorified the Supreme Lord. Упанишады прославили Верховного Господа. Sankhya Yoga and the scriptures of Sankhya philosophy search out the Supreme Lord, not the atheistic Sankhya, the authentic Sankhya. И писание Санкхья философии, изначальное Санкхья философии тоже прославляет Господа. And the yoga shastras are searching for Paramatma. Они находятся Санкхья философии в поиске Господа. And glorify that Ишвара. Ищут Параматму, прославляют этого Ишвару. And Саттватай, that means Vaishnav Tantra shastras. И вайшнавская тантра-шастра. Вайшнавская тантра-шастра тоже прославляет Верховного Господа. Упагиямана махатмям харим саманья татмаджам. But Мадхи Яшода, са, she, Мадхи Яшода, са, она, мама Яшода, манья татмаджам, she, маньята, маньята, means she considered атмаджа. He was born from my body. He's my natural son. Мама Яшода считает его своим биологическим сыном, он родился из ее лона. So this verse of Srimad Bhagavatam, it is canto 10, chapter 8, verse 45. Paribhasha. It is called the Paribhasha Sutra. Этот стих с 10 песни, 45 главы, называется Paribhasha Sutra. Paribhasha Sutra means just as if you have a dark room. 10:8:45. Это Парибаша Шутра. Если вы зайдете в темную комнату, and you introduce a candle into that room, the candle in one place in the room illuminates the whole room. Если вы внесете зажженную свечку в темную комнату, поставите ее где-нибудь в комнате, тут же своим светом она зарит всю комнату. So in the same way, this one verse, и вот этот, the 10th canto of Srimad Bhagavatam, it is the Paribhasha Sutra of the 10th canto. It illuminates, it helps us. It gives us the key to understand the entire 10th canto of Shri Krishna's Lila. И вот этот стих, эта строка из 10-й песни, она ключ, является ключом к пониманию всей 10-й песни Шримад Бхагаватам. Она называется Paribhasha Sutra 10-й песни Шримад Бхагаватам, потому что она озаряет смысл всех лил, всех нарват лил Шри Кришны во Враджа. This is a very profound and important point. То есть она вносит это важное понимание всех лил во Враджа. If you don't catch it, then your bhakti will grow with the Aishwarya Mishrit, mixed in with opulence. Если вы не уловите этот нюанс Враджа премы, то ваша бхакти может начать развиваться с примесью Айшварии. The Paribhasha Sutra for the whole Srimad Bhagavatam is Etech Angsa Kalapungsa Krishna Stu Bhagavan Swayam Indari Vyakulam Lokam Midayant Yuge Yuge.
So from the first canto, third chapter, verse 28. Есть Парибаша Сутра всего Шримад Бхагаватам. Это из первой песни Шримад Бхагаватам. Krishna Stu Bhagavan Swam. Krishna is the origin of all the various expansions and avatars of God. Krishna Stu Bhagavan Swam, что это своем, что Кришна и есть верховная личность Господа, и он источник всех экспансий аватара, он аватари. Swam Bhagavan means that form of the Supreme Lord who does not rely or depend on any other form of the Supreme Lord for his opulence, Aishwarya, and for his madhurya, his sweetness. Кто такой Swayam Bhagavan? Это та ипостась Господа, которая не зависит ни от какой другой ипостаси в своей Айшварии и своей мадхурии. Lord Narayan has opulence, but this is Krishna's opulence. У Нараяна есть Айшвария, но его Айшвария приходит от Кришны, он зависит от Кришны в Айшварии. Lord Ramachandra has some sweetness in his lila, but this sweetness is Krishna's. В лила Господа Рамачандра есть мадурия, сладость, но это сладость Кришны. And Krishna has more opulence and more sweetness than anyone, and this sweetness is his own, Swayam. Но у Кришны гораздо больше и Айшвари, и Мадури, чем у всех остальных ипостасей Господа, и они его собственные, Свайам. So Krishna Stu Bhagavan Swayam. И Кришна Ступ Бхагаван Свайам. This helps us to understand the whole Srimad Bhagavatam. Вот эта Парибаша Сутра помогает нам понять правильным образом весь Шримад Бхагаватам. But to understand the 10th canto, then this verse, Traya Chopanishad Pischa, Sankhya Yoga Cha Samputai, Upagyamana Mahatmyam, Haryam Samanya Tatmaja. This is the key to understanding the Vrindavan Lila. И вот этот ключ к пониманию вриндаванских лил именно вот это то, что мама Ишода считала Кришну своим сыном. Because there are many places within the description of Krishna's Lila where it seems that the Brijabasis know that Krishna is God. Потому что в описании Кришна лил есть много ситуаций, в которых ознакомившись, с которым вы можете прийти к выводу, что Браджабаси знают, что Кришна это Бог. For example, when Mother Yashoda saw the universe in Krishna's mouth. Например, когда заглянув в рот Кришны, мама Ишода увидела вселенную. Then she prayed, O Bhagavan. Она взмолилась, О Бхагаван. By the influence of your Maya, I am thinking I am the wife of the Nanda Maharaj and I am a resident of Vrindavan. О Господь, под влиянием твоей иллюзорной энергии я считаю себя женой Нанды Махараджа, там царицей этой общины и так далее. So I'm not joking. If you go to other sampradayas, they tell Mother Yashoda saying this to Krishna. Я не шучу с вами, если я вам говорю это как факт. Если вы пойдете в другие сампрадаи, они растрактуют вам, что мама Ишода обращается к самому Кришне со словами О Бхагаван. Even her devotees in their own sampradaya nominally also say this. И некоторые преданные в нашей сампрадае тоже номинально не трактуют вот так, понимают этот стих. Mother Yashoda thinks that her baby may be haunted by a ghost, so she's praying to God. That God will be merciful to her and her child, and they'll become free from this disturbance. На самом деле, мама Ишода взволнована, она думает, что ребенка сглазили или в него что-то вселилось, и она обращается к Господу за помощью, молится ему. She's praying to Nanda Maharaj's deity of Lord Narayan. Под словом Бхагавана она имеет в виду Господа Нараяны, которому она с Нандой поклоняется. Even Krishna himself at that time does not know that he's God. Даже сам Кришна не знает, что он Бог. But how Mother Yashoda know? Если Кришна не знает, что он Бог, откуда мама Ишода узнает это? Krishna didn't think, okay, I'm going to show my universes. Кришна не думал, сейчас испугаю маму вселенными во рту. Krishna was just afraid, oh no, now mother will look in my mouth and see the dirt and then she may twist my ear and give me a slap. No, просто Кришна кушал грязь, и сейчас он понял, что мама устроила инспекцию, и если она увидит эту пыль во рту, то ему достанется хорошенько, она его отшлепает. Он перепугался насмерть. So when Krishna opened his mouth, he panicked, and because all his Shaktis are waiting to serve him, then his Aishwarya Shakti thought, I can do some service now. I will save Krishna from an ear twisting. And so the Aishwarya Shakti came and showed the universes in Krishna's mouth. И Кришна испытал панику. Он зажмурился, открыл рот, и так как его Шакти никогда не покидает его, Aishwarya Shakti решила, что сейчас у меня есть возможность помочь выручить Кришну. So Krishna was just чтобы мама Ишода не дергала его за уши. Krishna was just bracing himself for a good ear twisting. И Кришна уже готовился. Mother Ishoda suddenly began to pray, and Krishna, he
He felt very relieved. Кришна уже морально готовился к тому, что сейчас его будут мама выворачивать, ему уши начнет, и дрожал в ожидании этого момента, и вдруг он не понял, что случилось, почему мама вдруг стала молиться. So the Aishwarya Shakti had made a rasantara. That means change the rasa. Madhya Yashoda felt some loving anger towards her child, but when she saw this, then she felt a adbhut, astonishment and anxiety, worry, and mati thoughtfulness. She became very philosophical, and so in this way the anger disappeared and other emotions came, and Krishna escaped a good ear twisting. То есть как раз тут Ашварья Шакти выручила Кришну, бросилась ему на подмогу и отвлекла маму Ишоду вот этим видением диорамы этих вселенных. И мама Ишода, то есть что она им строила, расантару, то есть резкую смену настроения, потому что мама Ишода была разгневана на ребенка за то, что он плохо себя вел, а та вывела его из этого. Ишвария Шакти, просто явив эти вселенные во рту Кришны, вела маму в такое взволнованное состояние, она испытывала задумчивость, стала молиться и полностью отвлеклась от Кришны, что она уже позабыла о том, что она хотела его оттаскать за уши. During the Rasalila, when all gopis came to meet with Krishna, then Krishna, he outwardly showed the upeksha, neglect to them. Что произошло, когда все гопи пришли на Расалилу, Кришна внешне как-то выражал упекшу, пренебрежение по отношению к ним. He wanted to taste the sweet honey of their love. So it's the nature of love, savata dvangsa rahita. If the cause is of love to be broken or present, but the love is not broken, then that is called prem. И Кришна нарочно притворялся, что он не особо рад видеть гопи, он хотел вкусить сладкий нектар их любви, потому что по определению према это то, та любовь, которая, невзирая на все присутствующие факторы, обстоятельства, которые должны послужить причиной ее смерти, она продолжает жить и оставаться сильной. Вот это любовь. So, see, Krishna was thinking, they have abandoned everything and fully surrendered themselves to me, and now they come here, I'm going to neglect and see what they do. И Кришна думал, сейчас... So if you see with his own eyes that their love is not obstructed, but it just keeps increasing, then Krishna is witnessing the sweetness of that. То есть Кришна хотел вкусить сладость. He's rasik shekhar, he wants to taste. But you have to act in such a way to bring it out. Кришна очень хитрый, он расика шейкар, он вкушает все различные эмоции, оттенки любви. И вот он хотел вынудить гопи явить силу их любви. Он думал, ради встречи со мной сейчас они приступили к канону морального поведения, оставили семьи, лишили себя всего. На самом деле, если сейчас я притворюсь, что я их игнорирую, я хочу увидеть, как они отреагируют на это. Otherwise, by the sanchari bhava vrida, shyness, by the sanchari bhava avahita, the concealment of emotions, that prem gopis may hide it from. То есть он хотел заставить их явить свою любовь, потому что он подозревал, что смущение врида и авахита, их скрытость природная, что вынудит их как, ну, вести себя застенчиво и не проявлять особую любовь к нему. So, go home and serve your husbands. Он сказал, возвращайтесь домой, ухаживайте за мужьями. And gopis began to cry. И гопи просто разрыдались. Ядпатья патья суридаману бритти анга стринам садхама итти дама вида твоюкта аствива мейп эйша упадеша падей твоише престоба ванстану бритам кила бандуратма. О, Кришна! Ядпатья патья суридамману бритти анга. It is true that you have said that a wife should serve her husband and his relatives and family members. Кришна, ты правильно говоришь, что женщина должна служить своему мужу и родственникам. This is a stri dharma. Это дхарма женщины, стри дхарма. And you are the upadesha prada. You are giving us instructions in dharma. Ты даешь нам наставление по праведности. So if you are giving us instruction in dharma, that means that you are our guru.
So guru should be served before the family member. Но так как ты поучаешь нас, значит. Guru has to be served even pratamantu gurum pujam tatastaiva mamarchanam. Krishna said, don't serve me first, serve your gurudev first and serve me afterwards. Кришна, ты и нас поучаешь сейчас, наставляешь, значит, ты наш гуру, и мы тебе должны служить первому, перед тем, как служить мужьям и родственникам. На самом деле, сам Кришна говорит, служите своему гуру еще перед тем, как служить мне. Говорит, поэтому мы будем тебе тут служить. So, we'll not go home now, we should serve you first. Домой. Because you are Upadesha Prada, our guru. Ты наш гурудев теперь, поэтому домой, по домам мы расходиться не будем, мы будем тебе служить тут. But not only that. You are Prastopavam Tanubritam Kirubanga Atman. Inside the heart of every living being, Paramatma is there. В сердце каждого живого существа живет Параматма, сверхдуша. And that is you. Это ты. So you are the true friend and family member of all living beings. Ты истинный друг и благодетель всех живых существ. Whatever is dear to anyone is dear to them because of its relation with their body. Their body is dear to them because of relation with soul. And your soul is dear to you because of the Люди дорожат чем-то, потому что это что-то связано с их телами. А телами они дорожат, потому что в теле живет их душа. Душой они дорожат, потому что в душе находится параматма, сверхдуша. So you are the true object of love. Поэтому ты и есть истинный объект любви и поклонения. Even a woman who is serving her husband, the secret of dharma is that she's not serving husband, she's serving the Paramatma in the heart of the husband. В чем смысл того вот этой стри дармы, женской дармы, что жена служит мужу не ради самого мужа, потому что Параматма живет в его сердце. She's not serving the body. Она не служит, не обслуживает тело. And the proof is that when the Paramatma leaves, then the body is taken to the cremation ground. Ram Nam Satyaya. You have to put fire in the mouth and burn it. No one should even touch it. Что как только Параматма покидает это тело, тело тащит в крематорий, поджигает, рам нам сатяхе, конец, и потом даже не трогает его, потому что вообще это осквернение одно. So, you are the Paramatma. Ты Параматма, Кришна. So, why are you telling us to go home and follow Dharma and serve the husband? Because the service to the husband is really the Paramatma, but you are Paramatma standing right in front of us here. So the real following of dharma is to stay here and serve you. Ты нас отправляешь домой служить мужьям, но это как-то бессмысленно, бестолково, потому что смысл служения мужу это то, что Параматма живет в его сердце, а тут Параматма ты прямо перед нами, поэтому лучше мы останемся с тобой в лесу и будем тебе служить. So many persons they read this or they hear this and they think, oh, gopis they know that Krishna's God. И многие, прочитавшие этот стих, скажут, вот видите, гопи обращаются к Кришне как к Параматме, они знают, что он Господь. Don't think like this. А вы так не думайте. Why? Harim samanya tatmajam. This Paribhasa Sutra is the light. If this verse is in darkness for you, then bring that verse, Harim samanya tatmajam, and use that candle to illuminate this verse. То есть раз и навсегда, когда вы вступайте в контакт с 10-й песней Шримад Бхагаватам, вооружитесь вот этой Парибашей сутрой. Мама Ишода считает Кришну своим сыном. И тогда, если что-то непонятное, вот это какая-то мгла присутствует, недопонимание, то вот это сияние этой Парибашей сутры развеет эту мглу, и все станет понятно всегда. Воспринимайте с этого ракурса. This Paribhasa Sutra is teaching us that Mother Ishoda thinks Krishna is my son and my Lakshana Vritti by association, it's understood that every Brijbasi thinks that Krishna is the son of Mother Yashoda. То есть стих сам напрямую говорит, что мама Ишода считает Кришну своим сыном. И посредством Лакшана Врити, ассоциации, становится понятно, что все Брижбаси считают Кришну сыном мамы Ишоды. So you should know that the words of Braja Gopis, though they're saying one thing, but the meaning is something else. Поэтому понимаете, что в словах Браджа Гопи часто кроется скрытый смысл. Their суть не соответствует внешней форме их слов. They have heard from Purnamasi Devi that Gadacharya has said, Tasman Nandatmajo Yamte Narayana Samo Gunai. Krishna will have qualities like Lord Narayana. То, что они прознали от Пурнамаси Деви, что Гаргачарья, астролог, предрек, что у Кришны будут качества, как у Нараяны. So, gopis
They are now in a very desperate situation. They have abandoned everything. And Krishna is neglecting them. А сейчас гопи находятся в такой безысходной ситуации. Они преисполнены отчаяния. Они рискнули всем ради встречи с Кришной, а сейчас он отсылает их по домам. So they're trying to change his mind that he should accept them. Некуда отступать им сейчас, и поэтому они пытаются как-то отвлечь его, как-то сбить его с толку, чтобы он забыл об этой идее отсылать их домой. So if a young woman will say to a young man, oh. For me, you are my God. I just want to serve you fully. Если девушка, обращаясь к парню, скажет, ты Господь. Now is the days of feminism, so it never happened. Сейчас. But you can imagine in your wildest dreams. Вообразите себе, что если девушка, обращаясь к парню, говорит, ты Господь мой, я буду служить тебе всячески. Конечно, в наши времена феминизма это не происходит, но у вас богатая фантазия, вообразите. То, конечно, мужчине это понравится такие слова. So. Hearing that Gargacharya has qualities, that Gargacharya said Krishna has qualities like Narayan, so the Paramatma is the object of everyone's service, and if he is like Paramatma, then he should be the object of our service, and we should serve him first before anyone else. Поэтому гопи вот так они понимают, помня, что Гаргачарья предсказал, что у Кришны будут качества как у Нараяны, то есть как у Параматмы, то он должен быть объектом поклонения в первую очередь для них, а не родственники и мужья. And they're flattering Krishna so much. Они льстят ему в данный момент просто. Комплименты ему. Yeah, they're flattering Krishna so much. This is called Yachak Vritti. Это называется Yachak Vritti. Vritti means occupation. Vritti – это занятие какое-то. Or the way that you maintain your livelihood, you know? Время провождения. Chato Brite means the method of maintaining your livelihood of the sadhus. То есть это способ поддержания. Как вы выживаете, благодаря чему, какая деятельность является источником средств для вашего существования? So Brite means the means of livelihood. То есть способ выживания. And Yachak means a beggar. А Yachak это нищий, попрошайка. How do beggars maintain their livelihood? Как попрошайки выживают? Как они зарабатывают на жизнь? When someone is walking past, they say, "Oh, sir, excuse me, Your Majesty." Они подбегают кому-то, говорят, господин, сэр. Your Holiness. Ваше святейшество. Oh, Maharaj. Или Махарадж. So they will glorify that person. Что угодно скажут, чтобы налестить этому человеку. And they can use any argument or any excuse. Because they have Yachak Vritti, that means somehow that they're begging that person should give them what they want. То есть они вынуждены привирать и говорить что угодно, потому что от этого зависит их существование. То есть они скажут что угодно вам, лишь бы вы дали им то, что они просят. So it is very similar also. Так профессиональная такая. In the verses of Gopi Git. И это тоже известно о стихах Гопи Гиты. Directly there, the Gopis say. Nakalu Gopika Nandano Bhava Akhila Dena Antaratmani Vikarna Satito Vishwa Guptaye Sakta Udejiva Nandano Bhavan, O Krishna, you are not the son of Mother Yashoda. Гопи говорят, Кришна, ты не сын мамы Яшоды. Now you have a problem. The Paribhasha Sutra is saying, Harim Samanya Tatnajam, and Gopis are saying, Nakula Gopika Nandano Bhavan. One is saying, Krishna is the son of Mother Yashoda. And the other one is saying, Krishna, you are not the son of Mother Yashoda. Тут сразу возникает противоречие. То есть Paribhasha Sutra говорит, Кришна сын Яшоды, а Гопи говорит, ты не сын Яшоды. Akhila Dehinam Antaratmadrik. Oh Krishna, you are the Paramatma, Antaratma. Ты Paramatma. Who is the witness, only Shakshi, looking at everything. Ты Paramatma, свидетель всего происходящего во Вселенной, Shakshi. So, the Paramatma has three Shaktis in his, three aspects of his Swarup Shakti, Jnana Shakti,
Ичха Шакти и Крия Шакти. У Параматмы есть три функции его Сварупа Шакти: Гьяна, Ичха и Крия. So his Gyana Shakti gives him the Drastri Drishya Anusandhan. That means the awareness of the seer and the seen. Гьяна Шакти дает ему осознание видящего и объекта восприятия. In other words, he distinguishes himself from the energies that have manifested the world. He is the Shakshi, and the world is the Drishya, seen by him. Он понимает, что он свидетель, а мир Дриша — это то, зачем он наблюдает просто. That means he doesn't get involved. Он не вовлекается ни во что происходящее. Самохам сарвабхутешу нама джейсти станат прия. I am equal to everyone. I don't see anyone as dear, and I'm not averse to anyone. When Krishna spoke this in Bhagavad Gita, he was speaking in Paramatma Bhav. То есть он беспричастен и безучастен, но когда Кришна говорил это о себе в Bhagavad Gita, что я беспристрастен, то он выражал состояние настроения параматмы. Krishna only becomes involved in someone, with someone, if they have bhakti. Кришна вовлекается кто-то в кого? В ситуацию с кем-то только если у этого человека есть бхакти. If a person has bhakti in their heart, then Krishna, then the Paramatma, who was neutral and not involved in your life, now takes the form of your Ishtadev, and now he becomes very concerned with your life and begins to his mercy begins to manifest. То есть Параматма обычно безучастен, он нейтрально относится ко всем и просто наблюдает за всем происходящим. Но когда в сердце появляется уже бхакти, то это уже не параматма в вашем сердце, а иштхадев ваш. И тогда он уже проявляется заинтересованность и соучастие в жизни человека. Krishna's Swarup. From Krishna's Swarup comes his Swarup Shakti. And Krishna's Swarup only interacts with his Swarup Shakti. It never interacts with Maya. То есть Кришне понятно только Сварупа Шакти, потому что из всего Сварупы происходит энергия Сварупа Шакти. И это вот та волна, на которой Кришна общается с кем-то. Если нет Сварупа Шакти, то он не может взаимодействовать ни с кем. Потому что он не включается в работу в общение с чем-то, что является продуктом майи, иллюзорной энергии. So see, Krishna only interacts with his devotees because his own Swarup Shakti is in the heart of that devotee in the form of bhakti. Кришна будет и может взаимодействовать со своими преданными лишь потому, что его собственная Сварупа Шакти присутствует в их сердцах в форме бхакти. Otherwise, you are starving, you are the burning alive in a fire, you have some disease or anything. And anyone who pray to God? Crickets. Иначе, если нет бхакти, no reply. То как бы вы ни страдали, там горели в пламени синем, или там были покрыты язвами какими-то жуткими, или от голода помирали и хныкали, и пусть там все за вас молятся Богу, в ответ ничего вы не услышите, тишина будет. Только сверчки будут петь. No reply. Только сверчки вам ответят своим. Then you are thinking, oh, God is very cruel. И люди так вот молятся, потом ничего не происходит, думают, какой же жестокий Бог. No, no. The Supreme Lord wants to save you, but on His terms, not on your terms. Не, Господь хочет помочь вам, выручить вас, но на Его условиях, не на ваших условиях, которые вы выдвигаете требования. Just like a child. The child is sleeping, and in the dream, the child sees that a tiger is chasing him. Например, если ваш ребенок заснул, и во сне ему снится сон, что за ним гонится тигр. And the child cries, "Oh, mama, mama!" Ребенок начинает вопить, звать маму. Should the mother somehow, by mystic power, enter into the dream of the child and kill the tiger, or just wake up the child? И что маме приходится тогда делать? Каким-то мистическим образом проникнуть в сон ребенка, там убить тигра этого, или просто потрясти ребенка и разбудить и вывести из этого сна? Что ей делать? What is real mercy? Что будет истинной милостью по отношению к ребенку?
So we are in a dream state, and we want God to also be in Maya with us. И мы настолько погрязли в этих сновидениях, в своем иллюзорном существовании, и мы пытаемся вовлечь Бога тоже в эту иллюзию. And save us from this tiger. То есть мы в иллюзии, нам нужна помощь. So we can keep enjoying the very things which are the cause of our suffering. И мы хотим вовлечь Господа, чтобы он убрал этого тигра, который мешает нам наслаждаться тем, чем нам хочется тут продолжать наслаждаться. That means more tigers will come. То есть убрать помехи, но не понимаем, что станем добычей для следующего тигра, который чуть позже появится. So God doesn't get involved in your maya. Но Бог в эти игры не играет в вашей майе. So the pure devotees in whose heart there is a Swarup Shakti, Krishna interacts with them and they interact with us. Therefore, no one can attain bhakti without the mercy of Guru. And Vaishnavas. То есть Кришна может. No one can attain devotion or realize God directly. They must surrender to Krishna's associates, his devotees. Кришна взаимодействует, общается с чистыми преданными, в сердцах которых присутствует Сварупа Шакти. А чистый преданный общается с нами, то есть всегда он посредник, буфер между нами и Кришной, поэтому никто напрямую выйти не может на Кришну без такого посредника, в сердце которого есть Сварупа Шакти, потому что Кришна просто не услышит, не ответит. The function of the Paramatma's Jnana Shakti is the Drastri Drishya Anusandhan, the discrimination between himself and what he's witnessing in the world. И функция Jnana Shakti Paramatma – это способность различать между собой и миром, за которым он наблюдает. Then his Icha Shakti is the desire to create the world not for every random person, just for those who were devotees in the previous creation. He wants to create the world just for them, so that he can interact with them, they can become perfect in their sadhana and come to his divine abode. Ichashakti creates only for the devotees. This whole universe is just for the devotees. Everyone else just happens to be there. Ichashakti Paramatma, то есть энергия желания, побуждает его пожелать сотворить Вселенную. И не просто для всех никчемных оболтусов, а именно для преданных, потому что это площадка, в которой существуют преданные и могут дальше духовно развиваться, проходить разные этапы бхакти. И нужно знать, что Вселенная существует исключительно только для преданных Господа, а остальным просто они как побочным действием тут живут одновременно или оказались. And then his Kriya Shakti, the action of Paramatma's potency of action, Kriya Shakti is Kal, time. И Kriya Shakti Paramatma проявляется в форме времени, Kal. So when the three gunas are in equilibrium and nothing is manifest, then his Kal Shakti comes and does the Udbhava. That means the awakening, breaking the equilibrium of the three gunas, causing the whole universe to manifest. То есть изначально в потенциале Пракрити три гуны находятся в равновесии, в замершем состоянии, тогда вот этот Kal, Крия Шакти Параматмы приводит их в возбуждение, то есть нарушает равновесие гун и начинает происходить творение. So when gopis say, Nakalu gopika nandano bhavan, O Krishna, you are not the son of Bandi Yashoda, you are the Paramatma, they mean to say that we are here suffering in the fire of separation from you. You abandoned us. And even though we are suffering so much, we know you're just standing somewhere and like a shakti and just watching us and not doing anything. So you must be Paramatma. И когда гопи в гопи-гите поют Кришна, ты не сын мамы Яшоды, а ты Параматма, это не признание его божественности, а просто это укор ему, что они говорят, ты безучастен, как Параматма, мы все ради тебя бросили, сейчас мы такие расстроенные, тут тебя повсюду ищем, а ты где-то прячешься от нас, и тебе безразлично, безразлично наши страдания, поэтому ты не сын мамы Яшоды, ты просто Параматма. When we take the candle of the Paribhasha Sutra and hold it next to this verse, the gopis are not saying, O Krishna, you are the Paramatma, you are not the son of Bandi Yashoda. They're being sarcastic and criticizing him. Это не похвала и не комплимент Кришне, не признание его божественности, это их сарказм и обида на него, что он прячется от них. But then, что мы это понимаем благодаря тому, что если мы применяем Парибашу Сутру в 10-й песне, что он сын мамы Яшоды, вот эти смыслы становятся понятными. But then they remind him, but we are dedicated to you. Но потом они напоминают.
вина этому, что мы преданы тебе. So the Paramatma is equal to everyone, but he is not impartial to those who are dedicated to him. Что Параматма беспристрастен ко всем, но выделяет и, конечно, выражает предпочтение тем, кто предан ему. So Vikarnasati so Vishvaguptaye, we have heard that Lord Brahma prays to the Supreme Lord, and then he appears in this world to protect his devotees. So if you have the qualities like Lord Narayan, and you have appeared, we are your devotees, so come and save us. Don't stand there like Paramatma. Поэтому мы слышали, что Господь Брама от имени Девы и Вселенной молится Верховному Господу, и Господь нисходит в этот мир. И мы сейчас обращаемся к Тебе с молитвами за помощью, не пренебрегай нами, не веди себя безразлично, как Параматма. Стань как... У тебя же качество Господа Нараяна есть, поэтому ты должен откликнуться на наш зов. Мы твои преданные, возвращайся к нам поскорей. So, in this verse of Dhammadarastaka, Santivatrichi is saying, Tadyeshitagyeshu Bhaktarajatattvam, by these beautiful pastimes like Dhammadalila, Krishna is loudly proclaiming to the world that I am not conquered by anyone who thinks I am Bhagavan. I am only conquered by the love of my Brijbasis who just see me Samanya Tatmaja as their baby, as their friend, or as their Bandhavallabha, their sweetheart. И поэтому, кстати, Вратриши в Дамадараштике выражает вот то, что Кришна сладкими лилами во Враджи провозглашает всему миру, что я покорен только любовью Враджаваси, и потому что они считают меня своим сыном, своим другом, своим возлюбленным. Govinda, Gopala, Yeah.